Корней Чуковский. Да. Свиток Эсфирь. Эй, царица, хватит злиться, ссор выносишь из дворца, вся столица веселится, развлекается. Шлю я к Вашти, Вашти, в Маште, чарку брашки и ко мне, а в ответ от Вашти нет. Подлетаю я к жене, саблю вынимаю, и жене, а чтобы нет, голову снимаю. Вот подарок тебе, Вашти, именинница. Буду снова я жениться, кто в царице мне годится. И корова, и волчица, и жучок, и червячок, и медведица. Буду-буду проверять их я, буду-буду выбирать их я, потому как демократия. Рано-рано два болвана, охранявшие царя, сели в баре, перебрали и друг другу говорят: скоро будем мы царя убивать, будет знать, как людям спать не давать, не шуметь ему все ночи подряд, песни громкие не петь не впопад. Будем спать, когда захочется, когда царь от яда кончится. Очень кошерно, все правильно, как было. Дружно стукнули стаканами по столу и уснули стельку пьяными на полу. Вдруг из кухни ресторанной в черной шляпе с бородой выбегает самый главный наблюдатель за едой. Гениально. Говорит: ах, вы злодеи неумытые, продвигаете идеи ядовитые, но на вас я куда надо настучу, настучу, и достойную награду получу, получу. Хоть стучу не за награду я, просто правда сердце радует. И пошел Мордыхай, настучал Мордыхай, и царя от погибели спас Мордыхай. С той поры, если ночью царя разбудить, то одно только слово он будет твердить: Мордыхай, Мордыхай, Мордыхай.